Говоримо про час вже більше 200 років. Існує зручний мобільний прилад, що вміє його показувати. Ну простіше наручний е, годинник. Спочатку такі годинки були виключно жіночі, та зараз це аксесуар універсальний під будь-який одяг на всі випадки життя. Давайте подивимось, е, які годинники любить і під що носить наша героїня Анна. А після матеріалу поговоримо з експертом про цей модний аксесуар. їх подаріл папа, коли в ній було 12. Я там ходила в школу. Я так демонстративно говорила, катори час. З того часу любителька годинників Анна Строзюк назбирала чималу колекцію. Їх у модниці понад 15. Проте зараз годинник для дівчини це перш за все прикраса, а не прилад, що показує час. Часи це такий аксесуар, вообще абсолютно універсальний. Він почеркує в человеки його індивідуальність, його характер, показує образ життя. Анна багато подорожує, але елегантним жіночим годинникам каже у поїздках не міст. Це тому купує чоловічі моделі, практичні, прості та зручні. Мені потрібно, щоб вони були не такі ні щоб вода їх там не брала, ні огонь, ні воду. В общем, такі з котрий можна гори паті в трек. Вот іменно ні убиваємо часи. Такі масивні, що ти не переживаєш, там стукніший. Та навіть до вибору чоловічих годинників Аня підходить професійно. Дівчина стиліст, тому кожен з родзинкою яскравий та різнокольоровий. Там сяґрата, те же кошмар. Я горю не понімайте. Я люблю те. І кстати, я мабуть зачитати вот з такими кімітаксесуарами, теж яркими. Другого оттенка. Якщо ж йдеться про класику, то тут найголовніше у годинниках гарна якість і простий дизайн. Ніяких немає зіснітніких камушків просто гладкий метал, білий. Аніну ані настолько класний. Причому і податкостюмицинські ну, та джинсами, футболки. А ще Аня любить годинники дарувати і у подарунок отримувати. Я і, і дарила, і дарю, і мені дарили. Провідний ізотерик Симона Бородіна розповіла сніданку: з годинниками треба бути дуже обережними. Якщо дарувати комусь, то тільки в обмін на невеликі гроші і носити треба тільки на правій руці. Так вони будуть способствувати вашому продвіженню в кар'єрі, вашому э, комунікабельності, вашому зовнішньому віду, вашому відношенню до життя. А ще не можна носити годинник, якщо на ньому зупинилася стрілка, розбите скло або пошкоджена якась прикраса: випав камінець чи порвався. Вався ланцюг у нас в гостях сталіст Таміла Чехович. Доброго ранку, Таміла. Доброго младше так. Значит, по мнению зотеріка, часы нужно носити только на право а? Mm. Да. А что об этом говорит этикет? Вот я раньше, кстати, носил все время на правой, только сейчас начал недавно левой носить. По этикету так сложилось исторически, что, конечно, лучше носить на левой руке, так, так как э, механизм завода э, удобнее заводить правой рукой. Но. То есть делать для правшей по факту. Для... Но если вы левша. А лучше, конечно, носить на неактивной руке. Uh -huh. Это рука левая. Uh -huh. Правая более активная, более сильная. Можно зацепить дорогостоящие часы. Вообще как и украшение всегда было uh -huh. изначально. Поэтому носили на левой, чтобы не повредить. Но есть мужчины и даже женщины, которые любят носить на правой руке. Так себе показать, что вот я активный человек, вот, вот мои часы, вот любуйтесь. То есть Но это по этике... По психология? Лету, можно, можно сказать так, да. А, так, если, если я снял справа, отдел на левую, что это значит? Что, я не хочу что сегодня стоит. у вас такое настроение, такое более настроение боевое. Спокойно, да. Хорошо. А какие на сегодняшний день часы существуют? Наверняка есть мода тоже на часы. Конечно. Ну, поделитесь, что сейчас, модно, что сейчас. Я сегодня принесла вот коллекцию моего друга, он любезно предоставил. Я хочу поделить на четыре такие группы. Угу. Первое это часы с механическим заводом. Это часы, которые нужно заводить каждое утро, когда вы их надеваете. Скажем так, э, люди, которые коллекционируют, говорят, что это очень поэтично вдыхать ну да. в них жизнь. Это некий ритуал. Ритуал. Такой дух, но это мужчина. нужно делать каждое утро. Каждое угу. утро мы берем часики и заводим. На это нужно время. Да. Второй э, вид часов – это э, тоже часы механические, но э, с автоподзаводом. С авто. То есть ты носишь, а они да. заводятся? Если ты не носишь их, то в такой, допустим, коробочке они могут просто остановиться. такие часы с автоподзаводом лучше хранить коробки которая имеет внутри специальный механизм и она их так качает и не дает им засыпать То есть есть. Они, да эти часы не нужно заводить с утра хотя если вы их все время носите они сами авто как бы заводятся если вы не носите и они хранятся в такой коробке нужно все-таки их немножко потрусить или если вы кандидат в народный депутат вы можете уже много денег вы можете да. найти человека который бы стоял и раскачивал и Часы, часы, да. Когда ну, вы спите? Есть еще один вид часов, они внешне могут быть абсолютно разные. Это часы с кварцевым механизмом на батарейках. Угу. Это самый распространенный вид часов, так как мы очень быстро, у нас все очень быстро, мы куда-то летим. У нас нет времени, как раньше, эм, поэтично заводить каждое утро часы. А как правило, женщины выбирают себе именно такие угу. часы, которые эм, не нужно удобные, заводить, да. удобные. И последние часы, вот откройте у вас, э, это, это часы телефон. Э, часы совершенно новые, которые могут подзаряжаться от... Но вот они совершенно другие, новые. И это, скажем, уже сегодня последний э, такой, еще один новый вид. Тут проблема в том, что их надо тоже заряжать, чтобы, чтобы да. они работали. Да, но можно отсети. Хотя да. классика остается все-таки механические Согласен часы. с вами. Но скажите, когда девушки э, покупают мужские часы, носят на своих запястьях, это как бы позволительно в, в плане моды? Вы как это оцените? Сейчас модно все. Что хочешь, я, да? я, я любительница, вот мои часики вот такие у меня есть. Я люблю, конечно, классические часы, конечно же, не механические, а с, с батарейкой. Ну, все девушки и... любят, потому что они все забывают заводить. Да, да. Я знаю. часы очень-очень характеризуют настроение хозяйки, ее угу. характер. Поэтому если, если женщина хочет казаться сильнее, грубее, может быть, напористее, то она выбирает часы, которые, может быть, и для жизни нужно угу. показать, что вот я самостоятельная. Очень часто мы наблюдаем... Хрупкая девушка, блондинка. И вот с такими часами, такими прям вот массивными. Значит, что она хочет показать свою силу. А свою силу, свою независимость. Женщины более изысканные они выбирают часики более нежные, чтобы просто подчеркнуть свой статус или настроение. У нас есть интересные факты о часах. Давайте посмотрим. Першою власницею наручних годинників стала королева неополітанська ще у 1812 році. Саме для неї створив годинник швейцарець Аврам Луї Брек. Тому тривалий час вважали, що наручні годинники виключно жіноча прикраса. Сьогодні ж у світі виготовляється понад мільярд наручних годинників на рік. Найдорожче коштує 26 мільйонів доларів. Виготовлений цей годинник з білого золота прикрашає його 576 діамантів і 11 кристалів Онікса. А ще наручний годинник це чудо. Овий спосіб благодійності днями був випущений годинник із зображенням панди з бамбуком. Усі кошти від продажу таких годинників будуть переказані до фонду захисту панд. А, скажи, пожалуйста, нужно ли, можно ли носить вместе часами, для девушек, наверное, все-таки совет, еще какие-то украшения на, на этой же руке, не знаю, браслеты, например. Вот, вот не только для девушек, это очень модно уже очень давно, несколько лет так точно. И, мода пошла из Италии, вот такие даже и, и, простые классические часики, и спортивные, и мужчины, и женщины, и женщины носят с браслетами. У мужчины это там в, в виде плетения какого-то с якорьком, угу. у женщины там более такой же наряд с какими-то камушками. А должен ли вот материал часов гармонировать с одеждой? Ну, на Конечно. Ну, то есть можно ли одеть классические часы, там, под спортивную какую-то футболку? Нет, Шорт? нет. Это, это исключено. Вот это классические часы с кожаным ремнем, ремешком классической формы и материал, который, из которого он изготовлен, тоже. Все это сплав очень классический. Такие часы нельзя носить под кроссовки. Это только туфельные часы. Угу. А вот у меня еще есть несколько вариантов часов более спортивных вот такие часы допустим вот эти они совершенно спортивные а есть более такие универсальный вариант это и классика и спорт. То есть все зависит от ремешка. Сейчас модные каучуковые ремешки. Это очень классно. Можно сочетать с современным каким-то. Сейчас и кроссовки носят со смокингом. Поэтому можно по форме, чтобы это была сердцевинка вот такая это была классика, а ремешок может быть уже более модный. Спасибо большое. Ну, прям разобрались. Наши пытания ответил стилист Тамила Чехович. С годы разобрался, и продолжим. друзья, с